Всем хей, дорогие друзья! Сегодня вы, как всегда, на моем канале Флекси. И сегодня мы с вами будем играть Beat Battle на сервере Funny Game. И да, чувак, если ты еще не подписан, то, пожалуйста, подпишись на мой канал, поставь лайк и напиши свой комментарий. Тебе не трудно, мне приятно. Ну что ж, погнали в первый раунд. Так, ребятки, для тех, кто не знает, объясняю, что это за игра. Все игроки выбирают себе... как их там назвать, постройку вот. Эту постройку они должны построить, и тот, кто лучше построит, тот и побеждает в этой игре. Так, сейчас у нас система сапоги, поэтому давайте возьмем серую шерсть и черную шерсть. Давайте возьмем ее, хоп. Итак, давайте для начала сделаем подошву для наших сапогов. То есть она будет хоп. Вот такая вот идет, это сапоги у нас идут, не удивляйтесь. Если я плохо строю, то не удивляйтесь. Это как бы всегда так. Вот. Так, тут у нас идет вот это вот продолжение. Вот. Так, после этого продолжения давайте сделаем, я думаю, носки. Ну, вы знаете, что такое носки у сапог. Так, всего 7 минут. Странно, как-то почему так мало, но ладно, в принципе. Так, давайте сделаем так вот, хоп. Хоп, так, вот наш первый сапог, как бы. Так, что-то у меня проблема с миром тут. На этом сервере. Вот. Это у нас как бы будет подошва. Вот так вот поставим. И вот это все зайдем. Так. По-моему, получается не так уж и круто, но нормально. Нормально у нас сейчас все получается. Следующим делом я хочу сделать так. Если это будет тут, это получается стельки будут. Ну, хотя у них нет стелек, ну ладно, в принципе. Вот это мы все застраиваем. И так, после этого застраивания, я думаю, наверное, надо сделать все-таки шнур... нет, шнурков нет, в принципе. Так, это все туда. И да, ребятки, напишите, пожалуйста, в комментариях, какой бы вы построили сапог. Как бы вы его построили, что бы вы сделали. Я вот строю вот так вот. Это нормально получается. Так, дальше мы должны сделать вот это то, что... Вот так, вот так. После этого давайте поставим сюда еще блок. И вниз пойдем, хоп. После этого сюда. Опс, ой. Так, ну это мы, наверное, уберем. Тут будет у нас такой сапог. Сапоги, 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 сапоги. Так, так, сюда ставим. И блок вот сюда, потом так вот. Получается вот сюда, хоп. И вот так вот. Так, вот это вот надо убрать. И дальше мы все вот это просто так вот застраиваем. Так, давайте, хоп, вот это вот так вот поставим. Это у нас как бы будет верхняя. Ну, верхняя... Типа вы понимаете, да, верхняя? Тут как бы будет нога человека, на которой будет... В них, наверное, влезет великан большой. Наверное, да. Так, это все мы убираем. Это я потом объясню, что будет. Так, а пока попробуйте догадаться и напишите в своих комментариях. Дальше мы с вами ставим вверх. То есть сапоги вот такие вот будут. Ну да, не очень получается, конечно. Но, в принципе, ладно. Нет, ладно, это уберем. Если у меня уж не получается это построить, давайте это лучше уберем. Не будем, так говорится, позорить нашу постройку. Так, ставим вот эти вот сюда вот так вот. То есть это будут как бы, ну, не знаю даже, что это похоже. Так, тут у нас вот такая вот, хоп-хоп-хоп. С этой стороны тоже ставим такую же, точно такую же. Вот все прям в точь, как и на той стороне. Мне интересно, почему все в точь-в-точь, я не знаю, честно. Так, тут у нас все ровненько, и пошли вот это вот строить. Так, получается, это мы все перекрываем. Перекрываем. Ну, я думаю, даже можно продлить будет. Так, кто-то, игрок Алекс 815, отключается из игры. То есть на одного человека стало меньше, да? Понятненько. Кто-то слился.
Ну, впрочем, ладно. Так, ну, в интернете я посмотрел, как выглядят сапоги, так что все пока нормально идет у нас. Так, это у нас вот сюда. Ну, второй, наверное, сапог уже не успеем построить. А хотя там написано сапоги, то есть 2 сапога должно быть. Ну, блин, но я не успеваю. Так, что-то у нас тут перед экраном появляется все именно. Постоянно как-то не знаю даже, что это. Вот. Так, следующее мы должны поставить вот сюда вот это вот. Доделать этот столбик. Получится у нас сапог. Но не совсем похоже. Да, похоже не совсем. То есть, что бы тут сделать? Давайте вот так вот, чтобы он более-менее круглый был, похож на круглый. А то все-таки сапог круглый как-никак. Так, и вот это вот мы можем продлить. Блин, у нас остается тем временем 2 минуты, да, 2 минуты, это очень мало. Поэтому надо поторопиться. И так, ну тут, по-моему... Ладно, сделаем, пока у нас времечко есть. Время есть, значит, надо делать. Угу. Так, вот, я думаю, вот это вот надо продлить. А то как-то маленький у нас. Я думаю, хватит нам 1,5 минутки, чтобы это сделать, да? Хватит. Оп, вот так. Это мы ставим. 2, тут 2, быстрее. Время на исходе. Опа, так, тут ставим. А, нет, 1 тут ставим. Тут уже 2. И подошва. Так, быстрее. Так, времени мало у нас. Тем временем 1 минута остается. Ну, так-то нормально пока еще. Пока еще успеваем. В принципе, чтобы доделать этот сапог. Да, сапог не очень получился. Ну, ладно уж. Какой получился, такой получился. В принципе, мы сейчас еще одну игру сыграем. Да, нет, ну, почему бы не сыграть? Еще одну игру сыграем, вот именно в эту игру, потому что она мне понравилась. Так, 30 секунд, давайте тут побольше сделаем. Так, а вот у меня вопрос, были шнурки на сапогах? Или они просто были сапоги? Так, ну, скорее всего, не было. Так, ну давайте еще один слой сделаем. Давайте, хоп, вот так вот. Так, хоп. И 10 секунд остается. И 1, 2, 3, 4. Так, ну вот все. Так, что у нас внутри сапога? Ага, понятно. Все, голосование началось. Сейчас мы все будем голосовать за постройки. Так, ну сапоги. Но они ведь еще больше должны быть. Но он просто, видно, не успел достроить. Поэтому добавим, давайте, нравится. Нравится, вот. Не будем какими-то плохими, будем честными. Ну, сапог тоже нравится. Ну, не прям такой идеальный сапог. Это, скорее всего, какой-то новогодний сапог, что ли. Вот, строитель Настя. А, это просто сапоги из Майнкрафта. Ну, это неплохо, потому что, ну, типа, надо подумать, как сделать, а не просто сделать какие-то похожие. Вот. Строитель Марк. Так, что тут? Так. Ну, тут нравится, да. Хорошая постройка. Так, тут слайм, можно попрыгать, да? Ну, это неплохо. Так, неплохо. Ну, тут носка прямо нет. Как будто ногу отрубили, да? Согласен? Так, о, мой сапог. Ну, у меня обычный сапог. Ну, ладно, в принципе. Сапог, обычный сапог, серый сапог. Вот. Так, дальше у нас строитель Перферисчел. Ну, нравится, нормально. А вот это нормально. А что в сапоге земля? Земля в сапоге, а? Поставил? Так, ну, это нормально. Даже, можно сказать, мои конкуренты, в принципе. Нормально, нравится. Хорошо, но прямо не эпично. Но все равно красиво.
Совесть. Так, это у нас что такое? Ну, сапоги нормальные. А вот человек, зачем сюда человека ставить? Я не успел проголосовать. Так, победил Марк, вот такой вот строитель. Так, ну а мы погнали в следующую игру. Вот, ребятки, мы попали в следующую игру. И давайте выберем тему. Чашка, глобус, костер. Костер. Ну, давайте костер. Почему бы и нет? Ладно, костер выберем. Сколько там на строительство времени? Костер. Тема костер. Так. Магазин. Опс. В смысле, что ты тут делаешь? Что ты тут делаешь? Стоп, не знаю. Тут команда, наверное. Ну, я понял. Значит, берем доски. Так, кто-то там пишет, ему 19 лет. Делаем так вот. И тут давайте поставим. Это такое будет как бы... Это будет у нас так. Почему-то у меня этот стоит. Ник у нее Настя. Вот. И давайте вот это будет бревно как бы. Так, вот это сюда. Вниз пойдет. Так. Да, ребятки, пожалуйста, не забывайте ставить лайк. Ведь я только начал, поэтому я стараюсь как бы. Ну вот. Поэтому, пожалуйста, подпишитесь на меня и поставьте лайк. Ведь вам не трудно, мне приятно. Ну вот, как бы. Так, такой костер у нас будет. Так, ребятки, вот я достраиваю досочки наши, которые будут служить, как говорится, для огня. Так, что настроить? Ну, не знаю даже. Так, я думаю, надо еще, знаете, что? Вот прямо как будто нарубленные дрова, это вот такие вот темного дуба. Давайте возьмем. Так. Вот такие вот поставим. Ну, типа, блин, нет. Это не так у нас должно быть. Это вот так вот. Типа у нас идет хоп. И тут у нас валяются всякие досочки. Вот так вот. Так, ну уже более-менее похоже, ну типа, блин. Ну, кому надо, тот поймет то, что это костер. Ну да, строитель из меня, конечно, не очень. Вот. Так, эти мы доделываем. Какой-то костер. О, 9 минут остается. Ставим красненькую штуку. Это у нас такой как бы огонь. Ничего другое, это просто огонь. Как бы. Вот. Так, тут мы наставляем это огонь. Вот так, вот так. Хопа. И вот у нас как бы огонь уже похож. Похож на огонь. Ну а что, такой огонь бывает. Тоже такое бывает, как бы. Ладно, все огни бывают. Все бывают разные огни. Так. Тут тоже внизу огонь. Так. Ну, что-то я поначалу думал, не очень получается. А сейчас я уже поиграл, по-моему, получше даже получается. Вот. 8 минут. Ну, это много 8 минут. Дали для какого-то костра. Так. Так, стоп. Поставим вот эти вот тоже. Они будут как раз гореть и придавать эффект горения костру. Вот так вот. Теперь нам надо найти зажигалку, всего лишь обычную зажигалку. А где у нас расположена зажигалка? Она вот тут вот. Ставим хопа. Понятно. Вот, так что, так, ну, по-моему, получается так даже нормально, если вот этот убрать, ну, нормально. Мне, как говорится, нравится. Давайте еще вот тут кусочек сделаем. Вот так вот, хоп.
Так, эта досочка есть. И еще вот это вот поставим. Оп, оп. Вот так вот, такой костюм. Опс, вот тут еще давайте, вот тут, вот прямо вот отсюда. Пускай пойдет. И вот так вот она пойдет. Пускай идет вот сюда, вот именно сюда. Да. И, кстати, не забывайте в комментариях писать, в какую игру мне еще поиграть. С удовольствием поиграю. Хоп, вот так вот. Все. Все, вот у нас костер готов. Давайте вот сюда построим. Ну, типа, чтобы он сверху смотрелся как солнышко. Думаю, вы поймете, да? Понимаете, о чем я? Вот еще и отсюда. Вот тут, смотрите, прямо мало места. Вот это место мы застраиваем. Вот так. Стоп, чего ты не строишься? Какой-то странный сегодня Майнкрафт. Или это я не умею просто строиться? Или вот я странный. Так. Ну вот что это за костер, а? Естественно, вы знаете, у кого лучше, да? Естественно. Так, стоп. Это мы вот так вот застраиваем. Хоп, оп, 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 оп. Потом вставим второй сюда. Так, что-то он не ставится. Да, ребятки, пожалуйста, давайте добьем на моем канале 200 подписчиков. Я так хотел 200 подписчиков. Ну, блин, неприятно будет, если вы просто спуститесь и поставите лайк. Так, сюда просто вот так вот, все. Так, возьмем блок. Прямо в банке. Такс. Говорится, обычный, самый обычный костер. Ну, типа, ничего обычного. Ничего тут такого не похожего на костер нету. Обычный костер. Возьмем оранжевую. Вот так вот. Ну, все так. Сюда еще поставим. Сюда поставим желтую. И вот сюда. Ну, все, вот, ребят, вот такой вот у нас появился костер. Так, тут слишком далеко поставлено. Так, ребятки, тогда встретимся уже, когда начнется голосование. Так, вот, ребятки, наступило голосование. Так, первый у нас костер, тут жарится мясо, шашлык, но огня почему-то не видно. Тут у нас не знаю что. Я не успел поставить, ну ладно, в принципе. Так, ну это уже получше, давайте неплохо поставим. Ведь это реально неплохо. Такс. Дальше. Это костер? Плохо, очень плохо. Ну, ребят, ну вы сами видите, тут даже костра никакого нет. Он просто поставил какую-то лаву. Вот. Так, это нормально. Ну, в принципе, нормально. Вот, ну, скажите нормально. Я ведь постарался. Между прочим, да. Так, это нормально. Легендарно даже. Так, тут у нас, ну, обычный костер, как бы. Они не совсем стараются. Ну, типа, ну, можно было постараться. Времени много было. Опс. Так, это мы где? И что, это костер? Это костер? Ну, ребятки вообще не стараются. Давайте плохо поставим. Я опять же никому не делал плохо. Что? Это победил? Ну, ладно. В принципе, ребятки. Итак, ребятки, в принципе, у нас заканчивается наше видео. Пожалуйста, поддержите меня лайком. Поставьте кнопочку подписаться, сделайте серой. А лайк вот как раз поставьте. Вам не трудно, мне приятно. Так что, ребятки, всем пока, всем удачи, не болейте, всем пока.